Здравствуйте, друзья. Ну вот, пришел черед, видимо, и мне менять на валу резинку вот эту вот такую силиконовую взял. И на канале Беркут 9049 посмотрел, значит, как он поставил этот подшипник вместо колец. Сейчас будем пробовать, работает ли эта система. Пишут, что работает, а так такой не очень приятный звук. Для удобства, значит, отвернем 3 болта бачка омывателя. Потом здесь болт, который у нас крепится с карданчиком. И 4 болта самой резинки. Включем на 13. Откручиваем эту гайку. Хочу обратить внимание на то, что вот этот болт, вот этот, нужно вытаскивать до конца, потому что я еще не вытащил и пытался снять, он не снимался. Я удивлялся, почему, что там есть стопорная канавка. Поэтому не делайте таких ошибок, а потом он дальше нормально снимется. То же самое не забываем про болт, который в салоне. Тоже надо полностью вытащить. Но вот видно уже здесь порывы, вот этот износ, износа втулок. Поэтому по совету, опять же, там в комментариях у Беркута 9049 у него было, что вал нужно поменять другой стороной. Если мы устанавливаем подшипник, то нужно его перевернуть. Чем мы сейчас и займемся. Втулочки из резинки вытаскиваются довольно-таки легко. Вытаскиваем и одеваем подшипник. Вот так получилось. Сейчас смажем, наверное, я смазкой шрус смажу, которая водоустойчивая, и буду ставить на место. Не забываем вытащить 10 шлицов и напихать туда солидол. Вот видите, она заржавела даже. Очень проблематично вытаскивается. Вообще, можно сказать, не вытаскивается. Вот уже какое время, минут 15 отмачиваю. Чувствую, как будто бы там песком забито. Пыльник, конечно, надо было приобрести заранее, но не подумал. Сейчас жалею. Надо будет что-то потом, какую-то защиту придумывать. Вот. Набиваем, значит, немножко смазки. Сюда шлицы смазываем и вставляем обратно. Что-то, ну, конечно, пыльничек надо бы одеть, наверное, все-таки. Дальше наживляем здесь резинку, вставляем в пазы здесь и закручиваем. Там закрутили, и здесь сейчас поднимаем наш карданчик и вытаскиваем, вставляем и закручиваем в этом месте. Здесь все, остальное закручиваем, закрепляем и выставляем после этого рулевое колесо. Все поставили на место, все стоит нормально. Значит, ну, здесь пару минут осталось собрать кожух новый. Немного надо для других целей, еще пока не буду собирать. Вот. Ну, колеса прямо, руль, соответственно, стал прямо. Даже не надо разбирать. Если руль у вас по какой-то причине сбили и стал по-другому, то снимайте эту штучку и ключом на 24 открутили руль, поправили, чтобы он у вас стоял прямо. Ну, всем спасибо за просмотр. Еще раз напоминаю, что... О, кстати, вот никакого стука уже нету. Воспользовался идеей Беркута 9049. Спасибо ему за идею. Ну, в общем, получилось неплохо. Посмотрим, сколько подшипник проходит.